пойму, что это за процедура. Выдувают мусор, что ли. Они крошку в ямки добавляют. Вон она в чем дело. Такой ремонт. Ну, как это выглядит, интересно. Какая технология, друзья. Под напором ямки заполняют. Я их снимаю, они что-то меня фотографировали или снимали. Всего доброго. Пирог. На дождик весь день, но что-то никак не собрался. Подает в эту цистерну и под давлением загоняет ямку.